какой целью он приобретается. Ну и грамотный менеджер, конечно, не ошибется в том плане выбора, который будет предоставлен покупателю. Ладно, а к чему нужно прямо-таки приковать внимание человеку, когда он выбирает камин? То есть он как пользователь. Да, конечно. А можно менеджера попросить? Там у вас топочка такая чудесная. Смотри, вот прямо вот каждому из наших секторов подходишь, везде, где видишь каталоги, набираешь тебе нужно. Конечно, есть. Да. Что еще раз, какой вопрос? К чему прямо ему нужно приковать внимание свое, когда он выбирает камин? Значит, камин начинается с топки. Мы сейчас про облицовку не будем говорить вообще, потому что это декорация, она несет никакого функционала. Еще раз говорю, что нужно внимание свое обратить в первую очередь на то, что делает камин. Неправильно выбранная топка изначально, хотя она может соблазнить своим внешним видом, ценой, всем чем угодно. Но неправильно выбранная топка в конечном итоге приводит к тому, что человек не подходит к своему камину в принципе. То есть смысл потраченных денег и установки данной модели непонятен совершенно. То есть он не хочет ее топить? Он не хочет, потому что он не получает от нее то, что он изначально задумал. То есть вот то, что он воображал себе, он и то, что он не получает. Поэтому функционал каминной топки – это первое, с чего нужно начинать общение менеджера с покупателем. Отлично. Тогда вот когда он, например, начинает читать, у нас же люди ходят, читают в интернете, он читает в интернете какие-то статьи, он, не очень часто читает он техпаспорт, да? Он обычно читает всякую ерунду на форумах, потом он читает статьи, потом он читает тексты, что ему нужно читать для того, чтобы он понял, что он хочет, потому что... Я сейчас скажу. Скажи. Автор любой статьи, любого текста пишет этот текст со своей колокольни. Мнений всяких очень много. Но я порекомендую, что вообще не читать ничего. Я порекомендую просто подойти лично, потратить свое личное время и подъехать один раз в салон и поговорить один на один с грамотным менеджером. То, что знает продавец, специалист и грамотный менеджер, не написано ни в одном интернете. И то, что человек тебе, как себе, предложит на выбор несколько моделей, он знает, что он предлагает, и он расскажет про функционал каждой модели. Я, например, сегодня все-таки не за интернет. Интернет тебе помогает только в выборе картинки. А вот что эта картинка делает? Это только личный контакт, общение с менеджером. Это дорогого стоит, потому что не каждому ты расскажешь, и не везде, не в каждой статье ты напишешь то, что есть на самом деле про одну и другую модель, либо бренд. У каждого бренда есть своя фишка. И эти фишки не прописаны нигде, поверьте мне. Поэтому общение с менеджером грамотным, это очень дорого стоит. Можно сразу с первого раза, как говорится, попасть в яблочко. И притом так, что потом покупатель всю жизнь будет благодарен этому специалисту, который помогает данному выборе. Манан, у тебя фантастически горят глаза, когда ты об этом рассказываешь. Вообще просто это моя работа, я очень больная на эту тему, ладно. Поэтому имею в виду. Какими знаниями должен обладать продавец, чтобы вот это то, что хочет покупатель? Любовь к каминам. Если ее нет, ни за какую зарплату человек специалистом по каминам не станет, даже если ему 1 000 000 в месяц платить. Он никогда не станет специалистом. Нужно заниматься самообучением, нужно иметь любознательность в данной области, нужно посещать все тренинги, обучения, которые только существуют. Нужно заниматься самообучением, читать все каталоги, все инструкции. Инструкции в первую очередь почему? Потому что инструкция написана заводом-производителем. Это не автор текста, который от души что-то говорит. Это действительно технические моменты, которые позволяют отличить один бренд от другого, одну топку от другой. И скажу следующее, что чем больше о каждом бренде, я имею в виду про нюансы, сейчас про фишки, продавец и менеджер знает, это та сила, которая притягивает к себе покупателя. Еще раз повторю, что не каждый текст и не каждый интернет отражает то, что может объяснить покупатель. Ладно, а тогда смотри, вот покупатель, да, он выбирает камин, он все равно склонен сомневаться, он не знает, правду ему сказали, неправду, он вроде себе поверил, он вышел, и через 3 минуты у него опять, да? Как ему быть уверенным в том, что
человек, который ему посоветовал, вот этот продавец. А я скажу, в чем разница. Да, скажи. Есть два вида продавцов. Один продавец, который работает, потому что работает. Это его работа, он приходит на работу, он за это получает деньги, и он делает свою работу от и до. От А до Я, например. Такой продавец работает четко по графику, по намеченному тексту, и ему совершенно без разницы результат. Но купит человек камин, хорошо, не купит, ну ладно, этот не купит, купит другой. Но есть другой продавец, который этим живет и который предлагает камин своему покупателю как себе. Он не предложит абы что, он не будет никогда впаривать. Он никогда не пойдет по дорогущим ценам только ради того, чтобы вытрясти какую-то финансовую составляющую с покупателем. Этот человек проживет момент общения с покупателем как с собой. Вот как только продавец располагает к себе покупателя, покупатель это чувствует сразу. Когда он чувствует, поверь мне, он даже не пойдет нарезать круги по городу и не будет сидеть часами за компьютером, чтобы найти какую-то альтернативу, заранее им сказанную. Он сразу поймет, что он пришел в нужное время, в нужное место и к нужному человеку. И он будет его настолько доверять, что грамотный продавец сделает следующее, что после того, как вы смонтируете камин и сделаете уже своими руками первую затопку, без специалистов, без монтажников, а уже самостоятельно, и если вы получите от своего камина все то, о чем я вам рассказывала раньше, вам не будет лень мне перезвонить и сказать спасибо. А это и самая большая награда, она больше, чем заработная плата, которую мы за это получаем. Поэтому покупатель очень четкая натура. Он быстренько поймет, либо человек просто отрабатывает свою зарплату, либо человек работает действительно от души, который будет предлагать так, как бы он сделал себе самому. Это все очень четко. Все супер. Банан, еще хотела спросить, вот сейчас на первое место выходит у нас безопасность каминов, да? Причем не только пожарная, но еще и экологическая. Да. Что ты можешь сказать по этому поводу? Сейчас по всем европейским нормам уже где-то 4-й год подряд выпускаются модели со специальной аббревиатурой либо Эко плюс, либо экологическое горение, либо еще другие есть аббревиатуры, которые показывают, что данная каминная топка либо печка, они работают в экологически чистых режимах. Это значит, что в процессе сгорения испепеляются все пылевые остатки, которые содержатся при сгорании древесины и подходящих газов, и которые уничтожаются на выходе в дымоходный канал. У каждого производителя эта очистка происходит разными способами, но когда ты выходишь на улицу и смотришь, что у тебя из трубы при горящем камине выходит невидимый газ, которого ты не видишь, это значит, что экологически чистая топка либо печка очень грамотно выбрана. И это очень рекомендую. Почему? Потому что столько лет подряд, занимаясь каминами, мы не придавали этому особого значения, пока Европа не сделала на этом соответствующий акцент. И на самом деле наши детишки, играя, допустим, на лужайке возле дома, когда горит огонь, вот эти мелкие пылевые отложения, они опускаются как иней на травку, на качели, на тот же стол со скамеечкой. И дети этим дышат, и мы сами этим дышим. А на самом деле это не есть хорошо, что приводит к астме, что приводит к разным дыхательным путям нарушениям. Поэтому сейчас, несмотря на то, что наш российский покупатель пока не совсем придает большое значение экологически чистому продукту по сгораниям, по прозрачному газу при выходе из дымохода, я все-таки при общении с людьми я рекомендую обращать на это внимание. Это, во-первых, здоровье, это чистота, и это дело будущего. В конце концов, все на это перейдут. Поэтому это очень важно. Отлично. Итак, что мы можем сказать покупателю камина в заключение? Ребята, покупая камин, вы не только решаете свои какие-то дизайнерские, интерьерские решения. Это уют, это красота, это тепло. Дети, играющие перед камином с закрытыми дверями, из которых излучается инфракрасное излучение, это лечебное излучение.
Эти дети никогда не будут болеть ни астмой, ни простудой. Если вы обратите внимание, в иностранных фильмах и даже на картинках люди, сидящие перед камином, они стараются держать небольшую дистанцию от камина за стеклом. Дети сидят, играют на коврах тоже возле камина. Это не декорация. Эти дети всегда будут здоровыми, и нам с вами это тоже очень полезно. Плюс ко всему, камин — это всегда источник тепла, источник жизни, источник, в конце концов, еды, если будет на то необходимые условия. Если вдруг отрубилось электричество, либо там у нас накрылась какая-то печка, то если в доме есть живой огонь, это значит, что жизнь продолжается. Но кроме того, что каминов интересных, красивых очень много, но огонь, который в нормальных, хороших и грамотных топках, на мой взгляд, играет, это, ребята, очень красиво. И остаться один на один живым огнем, это, поверьте мне, это просто, это наркотик. Это дорого стоит. Поэтому человек, который имеет... Я, например, сегодня камина не имею, я очень завидую людям, которые имеют такую возможность, но это просто, это шикарно. Это шикарно все. Поэтому камин — это дело очень хорошее. Мне это очень нравится. Я люблю вообще свое дело.